think, with Russia. And we'll see if we have something to announce maybe by Tuesday. I'll be speaking to President Putin on Tuesday. And a lot of work's been done over the weekend. We want to see if we can bring that war to an end. Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a very good chance. Один из элементов этой общей картины, достаточно печальный, это то, что в результате решения НАТО приостановлено все практическое сотрудничество между нами и Альянсом в зонах общих интересов. На сегодняшний день у нас нет объединяющей позитивной повестки дня. Нету вообще. Мы очень честно, прямо, без попыток обходить углы, используя какие-то политкорректные формулы, указали на то, что дальнейшее скатывание ситуации может привести к самым непредсказуемым и самым тяжелым последствиям для европейской безопасности. Россия не согласна с таким сценарием.